Очень садится зрение, пишу и телефон отвожу, чтобы видеть. Сейчас пью здоровый зир. Найдите в интернете препарат, скоро, кстати, мы его выпустим, который называется кверцетин. Принимайте препарат кверцетин по 2 таблетки 3 раза в день. Принимайте цитрулин, 1 столовая ложка на стакан воды тоже 3 раза в день. Принимайте мой препарат, который называется глаукамин, по 2 таблетки 3 раза в день. Если есть сейчас в продаже мои капли, которые называются релаксин, то можно принимать эти капли, закапывая их в глаза 2 раза в день.